Каждый год проводится перед началом чемпионатов, проходится по техническим всем вопросам, по регламенту, по всем вопросам, которые связаны с организацией соревнований. Но они, они очень такие емкие, но изменений по сути немного. Я как бы не вижу никаких, скажем так, проблем с тем проведением. Все, все те нюансы, которые были выходили после сезона корректи... корректи коррективы от тренеров, от руководителей клубов первой, высшей э, лиги, от женских лиг, от юношеских, все были учтены и, в общем, проведены небольшие там какие-то корректировки, небольшие изменения в регламенте и, в общем-то, чемпионат. Федерация готова к проведению чемпионата. Вы сами инициировали изменения, там, такие какие-то проведенные в ВЮБЛ, в молодших категориях. Чем вы и провал, и вы и ну, я, я скажу так, что есть единственное, где я как бы вот точно знаю, что, судя по тому, что сегодня игроки, ну, скажем так, это такой профессиональный термин пик ролл Это когда игроку с мячом ставит заслон игрок больше. Это и есть понятие игра один на один. вот игрок сегодня настолько команды, особенно детские, увлеклись игрой в вот этот пик н ролл Это значит постановка заслона игроку с мячом, что игроки уже сегодня выходящие в сборные различных уровней в команды, скажем, суперлиги и высшей лиги, они практически разучились играть один на один и защищаться один на один поэтому поэтому скажем было введено а, а, понятие, что игроки а, младших категорий, да, кроме старшего возраста, не имеют права играть покин роллы это тренера должны знать и не имеют играть право зона, потому что зона а, многие тренера как бы а, а, игроки играя зона не умеют зона не умеют играть индивидуально, лично это очень сильно а, скажем влияет на индивидуальное мастерство и в защите и в нападении. Поэтому вот в этом плане я считаю, это опыт не Скажем, не украинский, это во многих развитых баскетбольных странах такое практикуется, и мы просто его как бы ввели в регламент. Есть э, тенденция к, к, скажем так, к появлению новых вот команд в женском, в женском чемпионате высшей лиги, так как заявилась команда Кировограда, В Кировограде очень серьезно губернатор Сергей Ларин занялся баскетболом. Вот уже команда выше лиги у нас, они претендуют потом уже на Суперлигу. Женская команда появилась. И я думаю, что если мы так совместно поддержим женский баскетбол, в частности здесь в Киеве, Марину Ткаченко поможем, найдем возможность помочь, то я думаю, чемпионат уже будет интересен. Что касается высшей первой лиги мужской, мужского чемпионата, то тут всегда есть нюансы, есть команды, которые Появляются, есть команды, которые теряют поддержку. Это нормальное явление, это происходит везде. Но тем не менее, там, где есть баскетбольные центры, я как президент Федерации всегда выхожу в контакт с местными руководителями, губернаторами, мэрами этих регионов и стараюсь сделать все, чтобы они все-таки поддерживали баскетбол.